Привет, пацаны! Сегодня мы с вами наконец-то займемся заменой двух ремней навесных агрегатов. А именно, длинного ремня и короткого ремня. Чуть позже я вам покажу, что это за ремни и их маркировку. Давайте начнем с предыстории, почему я туда вообще полез. По утрам, чуваки, ну не по утрам, а если бы точнее, когда мотор остывший, запускаешь его и в течение минуты где-то стоит и из-под капота писк. Ну, очень похожий на проскальзывание ремня. Я ж, в общем, начал идентифицировать, откуда идет этот писк, вообще его место происхождения. И вычислил я тогда еще изначально, что он идет из-под крышки ГРМ, из-под пластиковой. Нырнул туда, поменял ремень ГРМ, поменял помпу, поменял все ролики, все это собрал. Чуваки, ни хрена мне не помогло, писк как был, собственно, писк так и остался. Дальше у меня был немного с люфтом сам подшипник в этом, в муфте, на шкиве компрессора кондера. Я его поменял. И также у меня болтался подшипник на натяжном устройстве самого длинного ремня. Его я тоже поменял. Писк не ушел, ну, собственно, он бы и не ушел, потому что если бы это были ролики навернуты, то там, чуваки, совершенно другой шум. Там уже гремит, все стучит и так далее. Но тут же именно пищит. Как я уже и сказал, ну, такое ощущение, как будто проскальзывает какой-то ремень. И сейчас мы, собственно, два этих ремня с вами и заменим. Первый ремень, пацаны, его длина 1300, он 5-ручейковый. Этот ремень крутит у нас от коленвала гидрач, генератор, потом он крутит вискомуфту и по-моему, все. Больше там ничего нет. И второй ремень, чуваки, короткий, вот, его длина 856 миллиметров. Он крутит у нас только компрессор кондера. И все, больше ничего он не крутит. Взял я, чуваки, бошевские ремни. В принципе, до этого я ставил ремни Contitech. Но сейчас я взял бошевские, потому что у меня здесь, на этой машине, стоят ремни Contitech. И они почему-то пищат, хотя они относительно свежие. Маркировка этих ремней. Первый ремень. Это короткий, который идет только на компрессор кондера. Вот такая его маркировка. Есть. И второй ремень, пацаны, длинный, который крутит у нас все остальное. Вот такой. Вот такая его маркировка. Сейчас у меня как раз машина подостыла. Я заведу и попробую показать вам на камеру этот звук. Что, собственно, пищит. Но до этого, пацаны, я проливал, кстати, эти ремни ВДшкой. Звук, ничего, он не меняется. Он как пищал, так и пищит. Сейчас, надеюсь, что-то изменится после замены этих ремней. Ладно, сейчас завожу, вылетаю под капот и попытаюсь вам уловить этот звук на камеру, чтобы всем было понятно, с чем мы сегодня будем бороться. Ну, собственно, пацаны, вот такой звук. Я думаю, на камеру он передался отчетливо. Ладно, сейчас что мы делаем? Заезжаем на эстакаду. У нас тут есть недалеко на территории. И ныряю и показываю вам, как их менять. Поехали. Все, заехал я на эстакаду. Ну, такая, не очень вся в мусоре. Ну, для наших целей пойдет. Первым делом, что нужно нам с вами сделать, это снять, собственно, вот этот пластиковый пыльник, защиту. Здесь он крепится на спереди на 4 винтах, болтах точнее. 1, 2, 3, 4. Здесь есть. Открутим их. Потом, пацаны, вот здесь на подкрылке уже вколхозили кто-то 2 самореза. И, соответственно, на этом подкрылке тоже у нас есть 2 самореза. Вот они. Ну и выкручиваем вот этот один заводской винтик. И вот этот второй заводской винтик. Все, скидываем защиту. Это нам, пацаны, нужно для того, чтобы добраться до ремня самого компрессора кондера. Потому что сверху, с-под капотки, туда просто нереально долезть. Там ладошка не подлазит никуда. Скинул я защиту. Смотрите. Первым делом, что нужно сделать, снять вот этот ремень. Вот компрессор кондера. Вот ремень, который его крутит. Вот как-то так он относительно машины расположен. Что здесь нужно сделать? Вот это
с внутренним шестигранником открутить один винт. И второй, пацаны, сейчас попытаюсь вам показать. Вот он, второй, где у меня палец фокус не ловит. Вот, его нужно выкрутить. И все, у нас послабляется этот ролик, и мы скидываем ремень. Сейчас этим занимаемся. Снял я этот ремешок на компрессор кондера. Кантитеч, вот его маркировка. Ну и вот такой вот у него вид. Он весь такой же, потяганный. Есть внутри трещины. Ну, возможно, он пищал. Похоже на него. Так, давайте еще пару слов о вот этом устройстве ролика. Вот это у нас ролик. Этот здесь, который натягивает ремень компрессора кондера. Вам не нужно полностью выкручивать вот эти вот винты два. Нужно просто попустить. Получается, он у нас вот так ходит. Вот здесь паз. Вот этот вот. И он таким образом натягивается вниз. Есть. Этот, в принципе, вы попустите без проблем. Здесь внутренний шестигранник на 6. Этот, пацаны, сюда тяжело чем-то подлезть. Обычная трещотка с шестигранником не подлазит. Для его выкручивания у меня есть вот такой вот торкс. Шестигранник на 6. И вот такой конструкцией с накидным ключом я туда подлез. По-другому не получилось. Вот, ну все, ремень скинули. Вот этот. Дальше. Нам нужно скинуть второй ремень, пацаны, вот он. Он ослабляется, его натяжка из-под капота. Сейчас выхожу под капот и покажу вам, как его, собственно, снять. Еще пару слов о вот этом ремне. Вы его не поменяете, даже если захотите поменять один единственный этот ремень, пока не скинете этот. Такая конструкция, потому что этот, как вы видите, находится ближе к мотору, к моторному щиту, чем ремень на компрессор кондера. То есть пока не снимете первый, вы не снимете второй. Для этого нам потребуется всего лишь ключ рожковой на 17. Берем этот ключ. Вот видите, натяжное устройство. Здесь у него есть отливка специальная для ослабления натяжки. Берете ключ на 17, вставляете в эту отливку. Вот, и получается в эту сторону вот так вот его ослабляете, держите, и у нас освобождается здесь конец на генераторе. Все, скинули, отпустили, ну и все. Ремень скинут. Достал я этот ремень, на нем маркировки. Сейчас вам покажу. Мы уже потерлись, тоже Кантитеч был. 1,3 м, собственно, такой, как я и взял. Смотрим на состояние. Ну, такое себе. В принципе, еще поездил бы. Но купили новый. Уже поменяем. Возможно, и он пищал. Не знаю. Ладно, все, монтажим все в обратном порядке, как и снимали. Начинаем с длинного ремня монтажем. Ну и второй ремень у нас, соответственно, одевается короткий. Все таким же образом, пацаны, вот этот ремень монтажится. Сначала все накидываете, и потом сверху из-под капотки ключом на 17 оттягиваете натяжное устройство и заводите на шкив генератора. Соответственно, свободный конец. Мой репортаж с эстакады прервался, разрядился телефон. Ну, в общем, ни хрена не помогло, ребята. Ничего, замена ремней мне не помогла. После того, как разрядилась батарея, я накинул второй ремень на компрессор кондера, натянул его, сел в машину, завел. Пацаны, писк как был, так и есть. Хрен с ним, я плюнул. Разобрал это все назад, скинул два ремня, запустил без ремней мотор. Писк есть. Пацаны, кто сталкивался, напишите. Я не знаю, в чем проблема, честно, я в ступоре. Вы слышали на видео писк именно как от ремня идет. Ладно. После этих всех манипуляций я открыл крышку ГРМ на работающем моторе и брызнул ВДшкой на ремень с двух сторон. Мало ли, может это писк ремня ГРМ идет. Ни хрена. Писк как был, так и есть. Минута проходит, мотор чуть-чуть подогревается, и все, и писк вот на глазах, он все тише, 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 и проходит совсем. Но где-то минуту максимум неисправность проявляется. Как быть, куда копать, я хрен его знает, если честно. Давайте подытожим. Без двух ремней навесных агрегатов писк есть. Это значит ни ремни, ни два ремня, ни ролики, ни генератор, ни вискомуфта, ничего, ни обводные, ни натяжные, это мы откидываем. ГРМ, пацаны. ГРМ новый стоит.
Я его поменял, собственно, по причине этого писка, потому что я думал, что этот звук идет именно от ГРМ. Я его поменял, ни хрена не изменилось. Дальше, пацаны. Уже новый ГРМ я проверил на работающем моторе, пшикнул ВДшкой с двух сторон на ремень, ни хрена. Опять же, ничего не поменялось. Я знаю, меня смотрят люди, которые разбираются в этой теме, в автомобильной тематике. Что может быть? Подскажите, куда копать. Честно, я в ступоре. Что может издавать такой звук из-под капота, именно когда мотор холодный? Ну, в общем, пока у меня вариантов нет. Буду думать, читать. А вы, если знаете, чуваки, напишите мне. Возможно, именно ваша идея окажется правдивой, ваша теория. Ладно, пацанёвцы, все, всем спасибо. Вот такой вот ремонтик на сегодня у нас получился неудачный. Ну да и фиг с ним, не все же нам удачные ремонты проводить. Но в любом случае, мы разберемся с этой поломкой, по-другому не бывает. Спасибо, мужики, что смотрите меня. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, дальше будет еще интересней. Пока.